Можно громче. На сцене еще один прекрасный финалист фестиваля «Живой 2025». Группа «Сердце не стучит». Встречаем! С вами группа «Сердце не стучит». И почему она так называется?
мы расскажем в следующей песне. Спасибо, друзья. Спасибо фестивалю «Живой» за то, что организовали этот внезапный третий день. Это просто прекрасно. Оказаться здесь еще раз на этой сцене перед всеми вами. И что ж, исполним песню с одноименным названием «Живой».
сам кажется, что живой. Свет в своих садах не выключай. Я бы почти не победил. А может, пригласишь на чай? На кухне тихо посидим. Свет в твоих садах не выключай. Я бы почти не
теперь время немножечко пофлексить, так сказать, потанцевать под нашу экспериментальную песню «Огнедышащие драконы».
Спасибо, дорогие друзья. Следующая песня наша будет заключительной. Хочу сказать спасибо еще раз фестивалю «Живой» за то, что мы оказались здесь. Да еще и 2 раза. Эти прекрасные 2 раза. Спасибо вам, прекрасные зрители, что приходите поддерживать нас. Ну, конечно же, мы все знаем, зачем вы пришли и кого хотите послушать. Но это большая честь для нас быть здесь с вами рядом. И надеюсь, мы вам понравимся и будем встречаться и дальше. Все образуется, друзья.
Спасибо, фестиваль «Живой». С вами была группа «Сердце не стучит» в составе. На гитаре играл Дмитрий Чебукин, на бас-гитаре играл Николай Козин, на барабанах Александр Дунаев. Меня зовут Василий. Спасибо. Сердце не стучит! Шикарный сет, такой вдумчивый, такой живой. Друзья, я вижу, что вас становится все больше и больше. Это прекрасно, это замечательно. У нас впереди еще 2 музыкальных путешествия, совершенно разных по настроению, мне кажется, по жанру. Но, как мы всегда говорим, у живой музыки вообще нет жанров. Главное, чтобы она была... Вы знаете, однажды я вспоминаю Олег Гаркуша, прекрасный шоумен группы «Аукцион», на вопрос, что такое живая музыка, ответил очень коротко сразу. Живая музыка — это когда без халявы. Мне кажется, на фестивале «Живой» никто не халявил, и все отдаются, музыканты, артисты отдаются по полной вам, вашей прекрасной публике фестиваля «Живой». Сейчас минут 5 настроится следующий коллектив, последний коллектив перед нашим хедлайнером. Пока можно, повторюсь, прогуляться немножечко по территории, что-то такое посмотреть. Возможно, все-таки решиться на приобретение футболочки такой замечательной, потому что, как говорят в народе, в этой футболке музыка гораздо лучше воспринимается. Прямо всем сердцем, вы знаете. Тем более очень здорово как-нибудь по осени уже встречать людей, например, в метро или еще где-то в такой же футболке, как у тебя, и чувствовать, что нас тут живых много, родных душ. И вас действительно много, это здорово. Живой, вы как там? Это замечательно. Кстати, друзья, о живых концертах интересных наша команда буквально через 2 недели, я надеюсь, откроет филиал клуба «Сердце» в городе Великий Новгород. Там будет 12-13 сентября открытие. И вот 13 сентября на открытие приедут группы Копенгаген, Скворцы Степанова, Парабеллум и Площадь Восстания. Будет этот концерт с совершенно свободным входом. Всего 2 часа сейчас по М11 на автобусе до Великого Новгорода. Можно прекрасно погулять днем, а вечером прийти на большой живой такой фестиваль-концерт в честь открытия. Мы несем свою питерскую вот эту рок-н-ролльную всю историю, так сказать, в Россию. Везде и всюду будем открывать обязательно сердца, зажигать сердца. Поэтому очень вас приглашаю. Клуб «Сердце», Великий Новгород. Будет здорово, 13 сентября. Приезжайте! Вход свободный, даже никаких билетов не надо регистрировать, просто приходите. Ну что ж, а на этой сцене через несколько минут зазвучит еще один финалист петербургских отборочных туров. Ребята, совершеннейшее открытие для меня в этом году. Раньше я их не слышал. Я каждый год отслушиваю порядка 900 заявок от молодых коллективов, которые приходят на фестиваль «Живой», поэтому знаю все про молодежь и вообще рок-н-ролльные, так сказать, тенденции. Вот эти ребята для меня стали открытием в этом году. Очень надеюсь, что для вас они тоже станут открытием. Это группа «Полосы».